Здравствуйте! Сегодня мы локально устанавливаем и запускаем DeepSeek на Ubuntu сервер. Все установки и обновления начинаем с sudo apt-update и sudo apt-upgrade. Для запуска модели DeepSeek требуется оболочка. В нашем случае, не изобретая велосипед, это будет Ollama. А для загрузки Ollama нам потребуется такой инструмент, как Seiyurolla. Поэтому на всякий случай переустановим. Ну и проверим его версию. Для того, чтобы переустановить Seiyurolla, sudo apt install seiyurl -y. Это -y флаг для того, чтобы переустановить, если уже установлен. После этого вводим следующую команду для загрузки Ollama. Когда она проходит, Ollama начинает устанавливаться. Это занимает какое-то время. После установки Ollama проверяем функционал, вводим Ollama -h. Собственно, при этом мы видим все позиции, все команды, которые мы можем отдавать Ollama. Еще одно необходимое подготовительное действие. Необходимо будет на сервере открыть порт 11434 TCP. Впоследствии это потребуется для DeepSeek, для функционирования. Соответственно, для того, чтобы это сделать, вводим команду sudo ufw allow 11434 /TCP. Контроль за состоянием сервера будем выполнять, как обычно, через HTOP и LM Sensors. Вот сверху у нас HTOP. Как мы видим, почти что никакой нагрузки. Ни на какой игры. Ну, а внизу это данные по графической карте LM Sensors.
Относительно безопасности затеи. Мы сейчас пытаемся поставить DeepSeek на физически отдельном компьютере, на котором установлен Ubuntu сервер. Установка, контроль и запись происходящего производится на другом компьютере в различных терминалах. Физически локальная сеть подключена по LAN кабелям. Даже если бы это было не так, проделать эту операцию вполне себе можно при помощи песочницы, организованной VirtualBox. А вот этот блогер, ссылка на видео будет в конце этого видео, запустил модель DeepSeek в контейнере докера, проконтролировав ее и убедился, что на связь с центром она не выходит, работая полностью автономно. Так что можно быть спокойным и использовать этот ресурс по назначению. А то часто в связи с появлением DeepSeek начинаются какие-то странные события и иной раз даже действия, где происходит сравнение кислого с круглым. То есть логически совершенно необъясним локальный обвал акций NVIDIA с последующим, соответственно, отскоком на фоне новостей о том, что модель DeepSeek построена на гораздо меньших ресурсах. Но NVIDIA производит графические процессоры, и нет никаких абсолютно шансов того, что она сбавит обороты или начнет выпускать их меньше. Наоборот, спрос будет закономерно расти. Основная прелесть DeepSeek в том, что она open source по лицензии MIT, говоря по-русски безвозмездно даже в коммерческих целях. В этом смысле с ней никто не в состоянии конкурировать. Хотя никто и не сомневается в том, что модель OpenAI, которая хочет знать о вас больше, чем все, или там фантастически производительный Grok 3, запросто заткнут за пояс любые личные вычислительные мощности. Но поскольку нам уже есть 18 лет, и мы знаем, что хотя где-то там есть прелестная океанская яхта, это совсем не заменяет нам нашу лодочку со снастями. Так что спокойно продолжаем становиться кузнечиками своего счастья. Теперь о том, какую модель мы можем установить на наше железо. На сайте Allama мы можем выяснить, что у нее имеются модели со следующими параметрами. От 1,5 миллиарда параметров до 671 миллиарда параметров. Там за ними число, это сколько они занимают на жестком диске. А справа это команда, при помощи которой Allama будет загружать или запускать именно вот эту модель. Там их больше, но именно вот эти встречают при входе. Причем на самом сайте указывается, что относительно видеопамяти, соответственно видеокарт, что начинать лучше всего все-таки с 3090. Но поскольку подробнее вроде бы как ничего нет, логичнее всего спросить у самой, собственно, модели, какие у нее технические требования. Здесь и выясняется, что DeepSeek версии 3 обычно требует GPU с поддержкой CUDA, например, NVIDIA для эффективнее работы. Значит, основные требования минимально. NVIDIA с архитектурой Pascal, то есть GTX там 10XX или новее, рекомендованы. То же самое с архитектурой Turing и Ampere, соответственно, 20XX и 30XX. Ну, конечно, лучше всего Ada Lovelace или выше. То есть 400-я серия, 4000-я серия. Объем видеопамяти минимально 8, рекомендовано 16. Ну, как бы это сказать, у меня на сервере там, конечно, есть какая-то карта, но, по-моему, это 1030 от Polit. Он, конечно, может, но не знаю. По сети ходили упорные слухи, что на самом деле можно обойтись и вовсе без графической карты. Будем надеяться, что так оно и есть, а нагрузку на себя поровну примет оперативная память и процессор. Вот чего-чего, там всего этого достаточно на сервере. Для загрузки модели вводим Allama Pool DeepSeek R1 7B.
Также помним, что это занимает около 5 гигабайт, так что придется подождать, пока все загрузится. В правом углу терминала мы видим оставшееся ориентировочное время, и там же транслируется скорость загрузки. То есть все упирается в скорость связи сервера с интернетом. Модель загружена. Проверяем, что у нас есть в виде Allama лист. И убеждаемся, что все в порядке. Остается только запустить модель. Вводим команду Allama Run DeepSeek R1 7B. Оно работает. Попробуем спросить его, что такое спектроскопия. Он отвечает, и даже не на мандаринском. Перешел на смесь русского, английского и спецсимволов. Теперь попробуем подсунуть ему квадратное уравнение, которое явно не решается подстановкой в школьную формулу. Нам это нужно не для того, чтобы его в просак как-то отправить, а для того, чтобы посмотреть, что же происходит с аппаратной стороной этого всего процесса. То есть что-то в это время, как нагружен сервер. С серверной стороны ожидаемо не задействована, фактически не задействована графическая карта, но он предупреждал о том, что это так и будет. Зато очень неплохо загружены ядра процессора, то есть до того только FFmpeg мог так их нагрузить равномерно. С решением уравнения здесь тоже, в общем-то, все хорошо, и в конце концов он добрался до того, что ему потребуются комплексные числа. Ну, тоже как бы очень хорошо. В целом, можно считать, что это триумф, потому что удалось установить не просто какую-то нейронную сетку на глобусной Земле, а запустить искусственный интеллект локально. Ура! Мы с вами не случайно проделали раздельную загрузку и запуск модели. На самом деле мы можем загрузить сразу несколько моделей. Еще раз обратим внимание на функционал Allama, введя команду allama-h. У нас есть возможность не только запускать, но и копировать или удалять модели.
теперь попробуем добавить еще одну модель. То есть Ollama Pool, DeepSeek, -R1, 8B. Так же, как мы видим, пошла загрузка. Вводим Ollama лист и убеждаемся, что у нас загружено одновременно несколько моделей, которые мы можем запускать, останавливать, перезапускать. В общем, делать то, что нам необходимо делать с тем, что у нас есть. Да, мы чемпион и победитель. Еще раз ура! Обратите внимание, что после запуска Ollama работает в фоновом режиме, что затрагивает ресурсы. Для тех случаев, когда она больше не требуется, необходимо ее остановить, и для этого можно проделать следующие манипуляции. Для остановки сервиса Ollama необходимо ввести команду sudo systemctl stop ollama.service. Но это команда для безопасной остановки сервиса. Для того, чтобы служба не запускалась после перезагрузки, можно использовать команду sudo systemctl disable ollama.service. Для проверки текущего статуса можно использовать команду sudo systemctl status ollama.service. Если необходимо проверить деятельность на уровне процесса, его ID можно узнать, введя pgrip Ollama. Ну, зная его ID, можно, соответственно, его жестко остановить, там никто не отменял. Kill -9 PID. В том случае, когда мы приостановили сервис, но собираемся его запустить заново, можно использовать команду systemctl restart Ollama.